Добрый день, с вами Татьяна Нечаева, психолог-гипнолог, и наша сегодняшняя практика, медитация будет направлена на то, чтобы спать тихо, без храпа. В результате вы обретете тихий и спокойный сон. Устраивайтесь поудобнее. Ложитесь в постель, закрывайте глаза и слушайте мой голос. Сосредоточьтесь вниманием на своем дыхании. Закройте рот, пусть он останется закрытым, и продолжайте дышать только носом. Используйте только носовое дыхание. Делайте вдох через нос и выдох через нос. Не управляйте дыханием. Позвольте себе расслабиться полностью. Вам не нужно настраиваться на определенный эффект. Вам не нужно напрягать свою волю. Ваш организм сделает все сам, без всякого вашего внешнего участия. Организм расслабится сам, и вы обязательно заснете. Незаметно для себя. И всю ночь будете спать спокойным, глубоким, тихим сном. Ваше дыхание будет спокойным, ровным, тихим. А сейчас просто начните наблюдать за дыханием. Получайте удовольствие от этого наблюдения и от своего дыхания. Вдох через нос, выдох через нос. Дыхание через нос улучшает кровообращение, увеличивает объем легких. Именно такой тип дыхания позволяет полноценно отдохнуть, восстановить свои силы. Дыхание мягкое, дыхание тихое, дыхание спокойное. Вы вдыхаете воздух через нос, воздух легкий, прохладный. Он абсолютно бесшумный, наполняет легкие и также тихо, спокойно, без шума на выдохе освобождает легкие. Вдох через нос, выдох через нос. Воздух входит чистый, мягкий, тихий, легкий и выходит чистый, тихий, мягкий, легкий.
Дышать через нос так приятно, так естественно. Осознайте это и скажите себе, что вы всегда будете засыпать с таким дыханием, что вы будете сохранять это дыхание на протяжении всего сна. Дыхание тихое, дыхание легкое, дыхание мягкое. И уже сейчас ваше подсознание начинает считать это дыхание предпочтительным в течение всего времени, что вы спите. И вы продолжаете фокусироваться на тихом дыхании. Дыхание тихое, дыхание легкое, дыхание чистое. Продолжайте дышать и сосредоточьтесь на расслаблении. Как можно глубже расслабьте мышцы ног, икры, ступни, бедра. Вы делаете так, чтобы расслабление стало как можно более глубоким. Ноги становятся все тяжелее, тяжелее, тяжелее. Расслабление распространяется по всему туловищу. Расслабляется живот, расслабляется грудь, расслабляется туловище, расслабляются плечи. Расслабление распространяется по рукам. От плечевых суставов до кистей вы чувствуете, как расслабляются пальцы и ощущаете тяжесть в своих руках. Расслабляется шея, расслабляется лицо, расслабляются щеки, губы, глаза, лоб. Тяжелеют, начинают слипаться веки. Тело расслабилось, тело стало мягким и тяжелым. Вам лень двигаться. Вам лень шевелиться. Вы наслаждаетесь чувством полного расслабления, отпускаете остатки напряжения. Обратите внимание, что вы полноценно расслабились. И одновременно вы продолжаете дышать носом. Это получается легко и естественно.
Вы расслабились и продолжаете расслабляться все больше и больше. Вы приближаетесь к границам сна. Вы думаете о сне. Вы думаете о том, как вы дышите. А дышите вы легко, спокойно. И вы приходите в состояние приятной дремы. Внимание рассеивается. Вы отдаляетесь, уходите из реальности, но ваше подсознание поддерживает тишину вашего дыхания. Организм работает спокойно, расслабленно, без вашего участия и контроля. А вы наслаждаетесь тихим дыханием. Вам приятно, вам нравится дышать через нос. Вы дышите тихо, дышите спокойно. Вдох. Вы погружаетесь все глубже в состояние сна. Подсознание знает, что вам нравится тихое, легкое, спокойное дыхание. И подсознание поддерживает вас во время сна. Вы спите настолько глубоко, что скоро перестанете замечать, как вы дышите, а организм будет продолжать сохранять тихое, спокойное, легкое, чистое дыхание. Это расслабленность, это покой. Ваше подсознание знает, что вам делать, чтобы вы спокойно спали, и у вас было тихое, мирное, спокойное дыхание. Как только появляются признаки нарушения и появляются первые симптомы храпа, подсознание включит особый выключатель, и дыхание снова станет тихим, снова станет спокойным. Весь период сна подсознание помогает телу занимать такие позы, в которых дыхание тихое, носовое. Все это работает автоматически, с огромным запасом прочности, надежности. И вы спите до того момента, пока не придет время просыпаться. Спите. Вы достигаете глубокого расслабления. Вы дышите мягко, спокойно. И я ставлю вам установку тихого, здорового сна. Эти установки погружаются глубоко в ваше подсознание, погружаются в самую глубокую часть вашего «Я», и они становятся вашим истинным алгоритмом. Вы спокойно и тихо спящий. Вы обретаете способность спокойно спать. В течение всего времени
Пока вы спите крепко, спокойно, с того момента, как вы закрыли глаза, и до того момента, когда придет время проснуться. Когда вы проснетесь, вы будете чувствовать себя отдохнувшим и счастливым от того, что спали тихо, спокойно. Сон – это великолепное средство восстановить жизненную силу. И вы спите всю ночь, глубоко и тихо, спокойно дыша. Установка сделана, и теперь ваш сон всегда здоровый и тихий. Этот сон будет давать вам истинный отдых, а вы всегда будете дышать через сон спокойно, тихо. И с каждым вдохом вы погружаетесь в сон глубже, глубже, на самое дно. Сон спокойный, тихий, и вы спите глубже, глубже.